Дорогие севастопольцы, разрешите от всей души поздравить вас с Новым годом и Рождеством Христовым, пожелать вам и вашим семьям огромного здоровья, счастья, любви и постараться в этом году сделать жизнь рядом находящегося кому-то, может быть, сейчас тяжелее, более счастливее, поделиться чем, что у вас есть. Я думаю, что от этого вы станете еще больше радостнее, счастливее и здоровее.